Уважаемые руководителі предприятий, уважаемые жителі города, я би хотів прогрешити вопрос о назначении. Значит, наказом ДАВС No2606 від 27.03 2015 року призначений на посаду директора ДП НТЦ КОРА. Значит, Гребенюк Александр Вікторич, 1958 року п'ятдесят года рождения. Значит, освіта вище працював на керівних посадах в органах державного управління та державних підприємствах. Так что Александр Викторович приступил к своим обязанностям, с чем мы его и поздравляем. Дальнейшее. Значит, хотелось бы обратиться также к желтоводцам по вопросу. Вот, слава Богу, нам удалось на в конце следующей недели, вы знаете, у нас долго не было наружное освещения, все-таки зажечь город, освещение во всем городе работает. Но опять же, но, на выходные, значит, у нас, значит, в ТП-36 нашими жителями города Желтой Воды, ну, скажем так, Чужих, я так думаю, что нету, чужие не ходят, значит, был украден кабель наружное освещение. То есть хотелось бы попросить э, все-таки тех, кто ворует, не воровать, но остальных жителей все-таки следить за этим, да. А тех, кто принимает, не принимать, да. И все-таки обратиться, потому что мы живем в своем городе, и мы должны сами все с вами вместе смотреть за порядком. На этой неделе мы планируем буквально с завтрашнего дня сделать вывоз листвы с территории города. Для этого будет задействован 20-тонный автомобиль, погрузчики, значит, топливо мы нашли. Постараемся максимально вывести то, что мы вывезли. В свою очередь, Пожиро постарается вывести тот смет, который находится внутри дворах куда не зайдет 20 тонный автомобиль, значит, своим мелким транспортом, тракторами с прицепами, и другой техникой, чтобы мы, э, к, скажем так, к выходным этим, к светлому празднику Пасхи, более-менее навели порядок в городе, немножко еще очистились. Ну и то, что я уже говорил, что на следующей неделе, значит, будет произведена уборка на э, территориях наших э, кладбищ. Следующее, что хотелось бы сказать и проговорить. Но ну, немножко вернусь к предыдущему. Ну, нашумевшее, всем нашумевшее, значит, так называемое закрытие школ. Все вы знаете, что неделю назад я выступал здесь на оперативке, сказал, что никакого закрытия школ не будет. И вы все отлично знаете, что те решение яке готовилось на сессию исполкома, которая прошла в конце марта, оно не выносилось. И уже даже после моего заявления выступления, но ну, все равно, скажем так, идут все так сказать, разговоры о том, что сказать, звонков было несколько. Мне значит, а, а, а все ж таки какая школа будет закрываться? Значит, на сегодняшний день никакой школы закрываться не будет. Это во первых. Во вторых, я считаю, что та миссия, которая была возложена на комиссию, которая, значит, проводила так называемую оптимизацию значит, навчальных закладов, но ну, не выполнила поставленную перед собой задачу. То есть мы только, значит, сбурили наше сообщество желтоводцев, ну и все. Хотя, значит, я в понедельник давал задание Левина Любови Сливне, значит, они подготовили документы по внутренней оптимизации. И вот на сегодняшний день мы общались буквально в субботу, на сегодняшний день больше половины той суммы, которая не хватает, все-таки нашли за счет внутренней оптимизации без сокращения школ, без ничего. Спрашивается вопрос, а нельзя ли это было сделать спокойнее, раннее, не вызываючи, значит, возмущения граждан и, и так далее и тому подобное. Можно, но почему не захотели, не знаю. Значит, ну, в принципе... В связи с вы же изложенным, что я могу сказать? Значит, мой первый заместитель Ворон Валерий Валентинович, значит, через две недели по согласию сторон ну, покинет свою занимаемую должность. Что я, в общем-то, предлагаю сделать и директору грану Левина любого Васильевна? Я считаю, сказать они это касается этого, значит, что касается другого. Скажем так, на посаде мэра я уже, скажем так, 10 месяцев, да? За это время я когда шел на эту должность, в принципе, я говорил, что я буду работать со всеми. Всех, кто есть на местах, и значит, будем находить поразумение. Но прошло время. Я немножко посмотрел, присмотрелся. значит, На сегодняшний день вы, наверное, знаете, что часть некоторых руководителей, работников покинули свои должности. Час сейчас покинут, а час будут покидать еще со временем. Значит, понемножку, понемножку поменяем состав значит, Меськой, значит, ради и тех предприятий, которые относятся к мяской ради. В принципе, я так думаю, что я немножко пообщался с молодежью. Я так думаю, что все-таки, в принципе, скажем так, на сегодняшний день нужно давать больше возможности работать молодежи возраст где-то так вот 25, наверное, до 40, может до 45, и пускай молодежь работает. У нас в городе много талантливых молодых людей, я считаю, которые, скажем, смогут справиться с поставленными задачами, что и будем в ближайшее время делать. На сегодняшний день, что я хочу значит, вам сказать. Значит, я назначаю сьогоднішнього дня значит, на громадських засадах своїм радником по економічним питанням Журилу Миколу Миколаєвичу, 83 го року рождения освіта вища. Так же само, значить, на громадських засадах я э, назначаю своїм радником з питань э, соціальних Разумовського Григорія Ніколаєвича э, 77 -го року народження, освіта вища. Э, так, я смотрю, в залі в нас Григорій Ніколаєвич, ласка, обратите увагу. З сьогоднішнього дня. Значит, два радника будут працювать. Я думаю, скажем так, что мы в сказать, плодотворном сотрудничестве улучшим работу в городе и дадим возможность работать нашей молодежи тоже самое в городе.